Как избавиться от кашля за одну ночь? Если у вас замучил кашель, мокрота, я поделюсь с вами суперэффективным продуктом без химии и таблеток. После потребления этого средства вы забудете об кашле раз и навсегда. Не забудьте подписаться и поделиться этим видео своими друзьями и родными. Так вы мотивируете меня на еще больше интересные и полезные видео. Экстракт корня солодки симбириум – натуральное средство, которое помогает уже после первого приема. Солодка разжижает мокроту, облегчает дыхание и заживляет слизистую. Имбирь поднимает тонус и укрепляет иммунитет. Просто, эффективно и натурально. Попробуйте и забудьте, как звучит ваш кашель. Напишите слово «кашель» и узнайте, где и как купить со скидкой.